Представители знака зодиака Рак. Здравствуйте, мои дорогие. Таро расклад. Что внезапно ворвется в вашу жизнь? Будем реалистами, безусловно. Любой расклад нам не расскажет о всех нюансах в вашей личной жизни. Но альтернативные варианты всегда стоит рассмотреть. Жизнь не бывает полностью предсказуема. И мы с вами достанем просто 6 карт. Колоды Ленорман. И пройдем по тем событиям, которые нам будут передавать карты, раскрывать карты, не задавая вопросов. А вот какую последовательность видят именно колоды Таро Ленорман? Итак, что ждет или к чему все идет? Кто или что, может быть, ворвется в вашу жизнь, буквально какое-то сообщение или человек. Давайте узнавать. Ну, само по себе благополучие по карте дерева – это когда мы что-то делаем так основательно. И вот эти корни, которые предполагают наше прочное положение, так и мы можем что-то улучшать по части как и дома, своего жилища, или обустраивать ту или иную тему, которая в конечном итоге сводится к финансам. У кого-то, в принципе, вопросы семьи. По этой карте дерево растет медленно. Я не могу даже сказать, что первые, может быть, самые дни ноября, они будут похожи на синкопу. Все же больше или о неспешном каком-то периоде, или хотя планетарно как раз ноябрь, я бы так и не сказала, но, может быть, ваши все действия, мои дорогие, будут в конечном итоге сводиться к тому, чтобы укреплить какие-то свои позиции. Давайте откроем вторую карту. Но поездка как будто она предопределена. Может быть, и к вам кто-то приезжает. Или вам нужно будет некоторые согласования по деньгам, по финансам, может быть, какие-то отчеты. Все же дерево где-то иногда проигрываются вопросы, которые так или иначе сводятся к деньгам, опять же. Или это может быть важный документ, или по работе, у кого-то работа с командировками. И все же, значит, будет какой-то период, значит, паузы, отдыха, да, когда едва я успела или успела перевести силы, отдохнуть совсем чуть-чуть, и мне уже нужно собираться заново в дорогу. По аркану как раз всадник – это где-то перемены, это могут быть скорые новости, сообщения, информация, когда вы не можете это оставить на потом, вам действовать придется. Или это как новость какая-то приходит, и от вас тоже, опять же, требуется действие. Или сама по себе какая-то адаптация. Давайте посмотрим, что же еще ворвется в вашу жизнь. А вот ключ, возможности вообще. И их будет важно не упустить, мои дорогие. Очень символично, что всадник, точнее карта, имеет черви, именно девятку червей. И любая девятка, если мы по нумерологии говорим, это преддверие перемен. Как бы порог между прошлым и будущим, потому что здесь у нас 9 число, а здесь у нас единица. Это как завершение чего-то и переход к чему-то новому. И у кого-то это проигрывается важные решения по части дома, у кого-то личная жизнь, у кого-то и важные по работе вопросы. У вас как будто в руках самое главное – ключи. Вы знаете, как и дверь, так и ключ, и вам остается только буквально вставить этот ключ в дверь и повернуть. И 33. Если мы сложим, это число по нумерологии 6. И 6 – это всегда вершина активности, по сути дела, победа. Любой вопрос вам по силам решить, чего бы он, как я перечисляла, не касался. Хорошо. Что же еще ворвется в вашу жизнь? И если, знаете, мы говорим женщина, вот в этой колоде Ленорман, 2 карты женщина, 2 карты мужчина. Причем 2 первые, они такие более иллюзорные, или это больше касается наших эмоций, нашего видения, наших желаний. Вот это как раз про это. А 2 остальные карты – это про какую-то конкретику, то, что есть по факту. Поэтому либо эта новость может где-то выбивать из колеи, или вы сами, мои дорогие, что-то захотите сделать, и это очень такое активное желание, когда именно вот так хочется, а не как-то там по-другому. Но карта нас призывает, будь реалистом.
Здесь будет очень важен, знаете, как контакт с кем-то или правильное взаимодействие. Потому что, как ни крути, но все же это карта дуальности. Если мы, опять же, про нумерологию, мы складываем 9 и 2, мы получаем 11. Когда 11 выпадает число, ну или в конечном итоге все равно 2, но именно когда 11 мы получаем от сложения какого-либо числа, это, знаете, как божественная подсказка. Или тот человек, который не случайно вернулся в вашу жизнь. Может быть, есть те вопросы, которые нужно завершить в реальности именно. Договориться с кем-то в реальности. Или если ваша какая-то, я могу такое предположить, пусть не самая веселая история о себе напоминает с приходом человека, значит, тоже какой-то баланс там нужно установить, чтобы потом не было сюрпризов. Помните, что Плутон зашел в знак Козерога последний раз, как будто специально для знаков зодиака стихии земли и воды. И нам подсказка от звезд. Как только мы определимся с чем-то в своей жизни более конкретно, когда мы внесем необходимый ряд изменений, здесь могут быть до последней октавы где-то доведены как наши чувства, эмоции, и это тоже где-то карта об этом может говорить. Но, тем не менее, мы должны как-то для себя определиться, что мы можем продолжить, какова реальность. И вот после этого только все будет развиваться с более правильной ноги. Это, по сути дела, сам по себе выбор. И одновременно перемены. Ну, вот то, что по всаднику. Может быть, где-то время словно ускоряется. Но если мы спросили, какие вообще могут быть события, вот тут есть какая-то реальность, а есть и у вас, главное, ключи в руках. А есть то, как вы хотите просто поступить. Давайте откроем то, что рядом. А выводы делать придется. Когда коса выпадает, это итог. И это сбор урожая, у кого-то получение денег. Кстати, если деньги где-то задерживались, они приходят с 1 по 10, вы их получите. Даже если это платеж какой-то крупный и достаточно сложный, который вот провести, получить было. Потому что мы получаем за проделанную именно работу эти деньги. Имеется в виду наш какой-то предыдущий труд. Но, говорит нам карта, помни, коса еще и острая, поэтому ты можешь пораниться. Поэтому это не время, чтобы собой рисковать. И вот эта карта, когда мы говорим, это мы хотим что-то сделать, это где-то наши амбиции, которые берут верх, а существует реальность. И поэтому под какой-то красивый итог вы должны подвести. У кого-то буквально, даже если человек возвращается или какая-то история такая есть, которая тянется из прошлого, значит, перед тем, как вы буквально перешагиваете в будущее, вам нужно красивое завершение прежней этой истории, чтобы потом не было чего-то такого, которое внезапно вдруг появляется. Вы себя таким образом обезопасите. По сути дела, вот эти ключи. У кого ключи в руках? У Иерофанта, мои дорогие, у Верховного Жреца. Это ведь карта мудрости еще, поэтому будьте мудры. Может быть, по аркану письма это согласование, важные документы, подписание соглашений, пересмотр брачных контрактов, соглашений и контрактов по работе, само по себе известие какое-то, какая-то новость к вам приходит. Но обратите внимание, все в ваших руках. Вот эти ключи, они именно в ваших руках. Давайте мы зададим в колоде Таро такие вопросы. Что вам придется адаптировать и организовывать с 1 по 10 ноября? Что вот именно адаптировать вам придется, мои дорогие. Может быть, и самому к чему-то адаптироваться. Или самой. Ну да, тут как будто у каждого понятно по-разному. У кого-то напрямую суды, медиаторство, договариваться надо. Опять же, ключ. Это ведь всегда где-то дипломатия. И нам говорят про весы у нас, да, и поэтому есть какая-то справедливость, но быть честным с самим собой, может быть, какие-то важные вопросы, вам получить результат или с кем-то договориться. Худой мир может быть лучше доброй ссоры, или если была какая-то конфронтация, и вы уже буквально что-то обсуждали, или была какая-то тема оспариваемая через суд,
Может быть, вы можете путем соглашений или какого-то компромисса решить вопрос. По этой карте, безусловно, нам говорят, действуй по закону. Поэтому, если что, адаптировать себя, может быть, к каким-то правилам, нормам, регулировкам или буквально закону. Или вы будете узнавать, как работает в отношении вас закон. И если вы не юрист, не адвокат, вы слабы в какой-то деятельности, именно с юридической точки зрения, карта всегда говорит, обратись за помощью к юристу-адвокату. Ты тут можешь какие-то нюансы не увидеть, а вам нужно как будто эти двери открыть, что вы будете адаптировать. Правда, выбор будет у кого-то может касаться вашей личной жизни, важных согласований, оформления отношений. Или наоборот, если прежняя история была, ну, такая вот со знаком минус. Может быть, у кого-то в судах и происходят именно слушания. Тогда с учетом аркана влюбленной договориться вы можете. Будьте дипломатами дважды, потому что если у кого такая ситуация, когда остались нерешенные вопросы, даже и вы уже, к примеру, точно знаете, что, ну да, взаимопонимание утрачено, наш союз распадается, но всегда остаются еще и дети, нерешенные какие-то темы по деньгам, по имуществу, и нам придется контактировать друг с другом. И стало быть, дипломатия все же нам будет больше помогать, нежели конфронтации. Выбора карта, но для кого-то именно личная жизнь, вы ее будете адаптировать. Или, мои дорогие, себя к ней. Может быть и так. Ух, карта император. У кого-то может быть, как и дело, тема, которая стоит на кону, очень важна. И конкретно на рассмотрении высоких чиновников. Или для кого-то из вас это будет касаться вашего бизнеса, когда и согласование по закону, и согласование в высоких инстанциях. Помните, если даже очень сложный выбор стоит все-таки посередине, именно аркан влюбленный – это выбор между законом и тем, как я хочу. Тогда все равно ключи в ваших руках, вы можете договориться, но себе не навредить тогда. То есть здесь 50 на 50. Вы очень мудрые люди и, главное, интуитивные. Вы можете решить даже старую какую-то надоедливую тему, внести определенную ясность даже в те вопросы, которые запутаны, ну, как какой-то клубок. Вы можете его распутать, но это от вас потребуется, как и мудрости, где-то терпения, но, может быть, и компромисса, безусловно, тоже. Хорошо. Себя где-то адаптировать придется к тому, что есть на самом деле. Что вам придется организовывать? Вы знаете, по части личной жизни тут у вас что-то совершенно волшебное может быть. Я понимаю, не для всех, но для кого-то именно это проигрывается. Девятка чаш. Именно в этой колоде у нас семья, близкие. Может быть, вопросы связаны, опять же, с вашим домом или с вашими родственниками. У кого-то могут быть вопросы, кстати, по части наследства. И такое я тоже могу предположить, и какие-то темы. Но в конечном итоге как будто все в сборе и все остаются довольны. Я в других колодах называю карты эгоиста, потому что в основных колодах всегда проходит такое значение, как самодостаточность, как деньги, безусловно, приход, опять же, денег. Поэтому с деньгами тут дважды что-то должно быть в этот период хорошо. Ну и, в принципе, ваш дом, ваше благополучие, когда вы, мои дорогие, остаетесь довольны, наверное, это самое главное, что организовывать. Исходя из того, что у вас получится осуществить, вы действительно будет какая-то тема, которая вас порадует. Но это как-то нужно переложить, вот как по аркану дерева, в какую-то прочную основу. И, видимо, есть риск в том, что карта называется «Бесконечный дождь». Мы можем и предпринимать какие-то действия, что-либо узнавать или согласовывать, а можем и ничего не делать. Вот такой бесконечный дождь, сидя у окна, ждать буквально, что что-то решится само. Нет, может быть, действия не с места в карьер, понятное, очень такие продуманные, быть мудрым императором. Тоже ведь это где-то ваша энергетика, от вашего решения очень много зависит. Но, исходя из того, какая реальность, нужно действовать осторожно. Но это не значит, что это бездействие.
Поэтому себя кто-то будет организовывать на эти самые действия. На кону ваше солнце, мои дорогие. Вы можете, как и вот это изобилие, процветание, благополучие построить. А можете кто-то просто, как бесконечный дождь. В моей жизни ничего не меняется. Помните, чтобы что-то начало меняться, это в первую очередь зависит от нас самих. И даже если вокруг патовая ситуация или тысяча неопределенностей, все равно иногда вот эти неожиданные события нас как раз и подталкивают сделать какой-то очень важный вывод. На кону Солнце и карта Император. Время больших возможностей, и оно на самом деле так. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.